Друзья, всем привет! Давненько не выкладывал никакие видео на канал. Вот решил поделиться с вами ялтинской погодой 20 мая 2025 года. У нас сегодня сильный ветер. О, вот ветки валяются на дороге. Машину сносит. Машина большая, парусность высокая. Вон, смотрите, как... Сейчас я окно открою, чтобы слышно было более-менее. Этот ураган. Очень красиво, на самом деле. Вот люблю, когда ветреная погода, как выглядят облака. Их красиво так заворачивает. Вот, и смотрится это очень так необычно. Здесь, кстати, вот на въезде в Ялту, в районе Массандры, будет огромный торговый центр. Уже отгородили забором. К сожалению, очень много деревьев вырубили для всего этого дела, но возможно, оно будет того стоить. Так вот немножечко дороги решил показать вам. Смотрите, как еле шевелит, колышет, так сказать. Немного цен на топливо. Можете, кто не успел, поставить паузу, посмотреть. Актуально на 20 мая 2025 года. Пишите, если что, если интересны будут видео в таком формате. Так вот, за рулем. То буду снимать их чаще. Вот, кстати, в честь 9 мая флажки вешали. В честь победы великой. До сих пор висят. К счастью, ветром не снесло. Держатся крепкие. Ну вот мы, собственно, въезжаем в Ялту. Сейчас покажу вам стеллу на въезде в город. И на этом, наверное, завершу свой видеоролик. Дорожка здесь, конечно, вот на въезде в Ялту ухабистая. Почему-то не делают ее. И вот она, стелла Ялты, очень красивая. Пожалуй, поставлю ее на заставочку, наверное, к этому ролику. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, кто не подписан. Ставьте лайк или дизлайк. Всем пока и до новых встреч.